Вода не течет, а все это значит есть рабочий народ. Пустое. но что праздник запомнили мы? Мы, мы наш торт для вас изготовим. Торт и красоты. Від цього педагогічного колективу я дійсно висловлюю щирі слова подяки. Ми дійсно, одна родина, дякую вам, діти. І можна вашими ручками, вашими словами, вашою повагою, вашою любов'ю, будь ласка, за наше вами здоров'я. Будь ласка. Всех коллег и хочу, чтобы громкими аплодисментами ученики и учителя школы поздравили нашего директора Елену Викторовну, которую сегодня, как победители одного из лучших директоров города, чувствовали на уровне города и области.